Так, мы идем в зоопарк. Так. Эмран, ты где находишься? Где ты находишься? Привет. Вау! Он большой! Вау! Какие у него лапы! Красавчик, да? Он водичку пошел пить, смотри. Какой красавчик! Вау! Свою мордочку. Да, он свою мордочку помыл. Правильно. Пошли туда. Тебе понравилось, Эм? Мир, тебе понравилось? Красивый, да, был? Давай. Он пошел вниз. У него игрушка там. Мишка какой. Мишка лапы по лесу идет. Нян, видишь, какая ты храбрая? В прошлом году ты боялась. Сейчас смотри, как ты храбрая. Смотри, как они лапки растопырили. Они как ругаются. Смотри, как он лапки. Ой, смотри. А эти плывут. Эмма, посмотри на меня. Смотри, какой большой там, да, плавает. Вау, вау, вау. Как они быстро плавают. Давай. О, большой гирь, смотри, как он громадный какой. Ничего себе, вот это самый большой. Это, наверное, их папа, ну. Король. Вау. Купаются под дождиком. Ага. Ой, смотри, душ принимаю. Как они душ делают. Рядом со мной. Ты видишь его лапки? Какого цвета лапки? Желтого. А клювик? Желтого. Еще клювик, как у туканчика, да? Рядом со мной. Она мне сюда уплывает. Нет, да. Она говорит: привет, детки, вы пришли на... А тут уже Sea Lion Show. Бегите, давай. Ты их очень хорошо видно. Какие они добренькие, какие умные. Попрыгнешь? Они хотят познакомиться с вами. Здесь снимали Мадагаскара. Нет, барашки-зайки. Привет, скажите, позовите барашков сюда. Барашек, позовите сюда. А как их называют? Да. А вот смотрите, идите сюда. Привет. Приветки. Ну-ка, как зайки делают? Опа, оп.
Это кто из дырочки вышел? Привет, Эмран. Привет. Теперь Мирка. Мирочка, привет. Ты монстр. Вау, я боюсь. Опа, опа. Ой, там кто? Кто-то? Вау. Какой красивый он. Какой у него клювик красивый. Красный. И глазки у него красные. Спасибо, моя любовь. Пойдем. Вау, это что, пещера, да? Какая тут пещера, вау! Это кто? Кто это? Это большая черепаха. Какие они красивые. Они живут где? В пещере, да? На ней. Ой, ой, смотри, как эта черепаха к нам приплыла. Привет, говорит, она с нами здоровается. Привет, привет. Какой у нее носик красивенький, смотрите. Это морская черепаха, да? Маленькую черепашку видишь? А смотри, эта рыбка какая красивая. Ой, какие. Она кушает, видишь? Травку кушает. Так, вычислите, пожалуйста, кто здесь настоящая черепаха и кто здесь не настоящая черепаха. Так, кто угадает? Ну-ка проверим, черепаха это или нет. Да вроде бы черепаха. И цвет как у черепахи, да, Мир? Мир, угадай, кто здесь настоящая черепаха, а кто нет? Так, кто это? А это кто тогда? Это тоже черепаха. Какая-то такая интересная у нас черепаха тут сидит. Какая-то очень интересная черепаха, слушайте. Видите, это настоящая черепаха. Мирка ее трогает, она не двигается. Вот она. Вот она, не двигается. Мирка, это Мирка или черепаха? О, тут две теперь черепахи такие. Ой. Так. Интересно, это черепашка или это Мирка? Это черепашка или это Мирка? И тут черепаха застывшая. И тут черепаха застывшая. Ну-ка, потрогаем. Ой, ой, кусачая. Ой, какая кусачая черепаха. Какие уточки. Какие уточки. Да. Вот она умеет проплыть. Опа, вот, видишь, какая она? Какие они добренькие, да? Какие барашки добренькие. Смотрите, какие у них глазки добренькие. О, беби! Девочкин молодец. Какие они добренькие. Все животные очень добрые. Молодец, белый-белый. Какой красивый! Какой красивый такой! А.
какашка? А, ну он, наверное, покакал. Погладьте его. Какой холесенький. Нет, он людей никогда не пьет. Корми, молодец. Ой, молодец. Ой, молодец. Он съел? Дай. Какие козлята, Мир, вставай. Ну, как они выглядывают. Скажите привет. Погладьте их. Ну, ага. Молодцы. Погладьте, погладьте, молодец. Умничка, Ты молодец. Она не сможет так. Дай ей, покорми. Дай Мирке, пусть покормит. Вот видишь? Молодец. Какая большая паутина. Мира, это ты сделал? Ты же Спайдермен у нас. Это ты у нас Спайдермен, да, Мир? Какая большая паутина.